Едем на рыбалку. А что там не... И вот у нас случилось событие. Событие. Ты проверь, запаска накачана? Сейчас проверим. Не берет. Ты что, меня снимаешь? Не, нашу обстановку. Я это ж... Снимаю, что мы доехали до нашего домика. Так, короче, А ладно, я себе рыбалку. ставлю на 5.10 и 5.20. Все, вся рыба наша. Да. Это у нас с Москвы человек приехал хариуса половить. В тайгу настоящую. Я очень надеюсь, С комарами. что я только что я не только комаров поймаю. Я же блядь. закрыл дверцу. Конечно. Я тебе говорю, если что-то разгорится, мы тут как в бане будем. Все же не зима. 5 утра. Мы с Вовой готовы к поимке лососей. Да? Харри уже лососевая порода. Хотя бы так. Во, все, заедь. Зайчик, не бойся. Машина начала троить. Искали причину. Нет, не вижу, что там. Ну, видно, что он сырой весь. Вот отсюда прям из этой прокладки хуярит. Под нагрузкой оно правильно начинает выбивать. Давай листовую отвертку попробуем для атаки медведей. Короче, машина у нас сломалась. Мы ее там бензонасос герметиком чуть промазали. Пошли пока на речку. В ближние места попробовать. Нас так просто не испугаешь. Да. Мы его добьемся. Пока он будет там герметик застывать, мы решили половить. Вова на комарник одел, хотя ни одного комара нет. Я Ну, это найду нормально. одного. Да. Как-то так. Непруха. То колесо сначала прокололи, теперь бензонасос крякнул. Это специально. Это чтобы мы потом получили настоящий кайф. Порадовались там. Правильно идешь. А вот эта ягодка называется водяника. Кто ее называет? Шикша. Ее, короче, как бы просто пьют, ну как бы жуют, высасывают сок. И это типа ты попил на болоте. А-а. Попробуй. Очень, Давай. очень, кстати, полезно для здоровья. А это... Да, ты вот такой жуй и высасывай сок. Она очень сочная. А я после нее в туалет нормально буду? Чудесно вообще. Каждые 5 минут. А? Сочная? Хорошо? И она сладкая. Да. Погнали. Вперед. К победе. Вода чуть помутнела после дождей. А? Помутнела вода. Я только хотел сказать, это мы отсюда пить должны воду? Она, если что, даже вот такая, она очень чистая. Да? А то Что-то у меня это... расчехляйся. Будем блеснить. Ну или что там, сейчас он кушать будет у нас, посмотрим. Не завелась блесна. Вон, вращается, чего? Погоди, я что-то там какой-то навязал какой-то херни. Дай-ка я посмотрю. Ничего не это. Нет там херни.
О, вон дальше перспективное место, смотри, какое завальчики, Я вижу, да. там, чтобы это коряшка. Да. Ну, я говорю, я двух рыбок небольших уже видел, которые прям в весне подплывали. Но они не успевали, я их уже вытаскивал, блядь, на это. О, Блядь. не матюгайся, детям покажу. Ну да, с перепугу. Тихонько, я тут. Проходи, что ты. Да я снимаю, давай, кидай. Сейчас Ага. он еще, может, хряпнет. Ну это уже что-то. Да сильно не по-другому. спеши. Так ты мне говоришь, что побыстрее, правда? Не, видишь, у тебя блесну уже выкидывает просто. Да. А во второй раз собака может уже и не обмануться. Сейчас попробуем. Мелочь какая-то есть. А мелочь тут всегда есть. Ну как мелочь? Вот такая примерно. Ну, может, и можно будет взять. Твой первый будет. Блин, а? Вова. Такого отпускать нельзя. О, есть. Есть. О, ну такой, не прям здоровый, но хороший. Первый красавчик за сегодня. Ага. Ой. Какой ты сильный парень. Ой, не крупненький, но красивенький. Большой я атаковал. Ну покажи, что ты там поймал. А я в кану брал. Это такой обычный хорез. Как бы. Нормальный. О, маленький. Маленький, да, я вижу. Но там покрупнее было, вот там, вот под коряшкой. Вон, видишь, мелочь. Увидел. двигается, но... Опа! Есть. Ну, мелочь. Да. Ну ты меня хоть с мелочью сфоткай ее. Вова, поймай сейчас сфоткаю. Я снял на видео. Зачем? Проходи тут прям. Куда ты пошел? На ветку наступай, она прогнется. Кто меня учил недавно, что не надо наступать на ветку? Так ну, она ж не сухая, а свежая. Ну, это кумжа маленькая. Не хорез. Это маленькая кумжа Вовка поймал. Ну-ка приподними ее. Смотри, какая красотка. Это типа форелевая, да? Да, ну тоже малышка, Вов. Выпускаем, да? Ну желательно, да, она вообще малявочка. Ну Мгм. давай зафоткаем, Ну, красивая, так фотки конечно. хотя бы, да, как я сейчас. Сейчас. Подожди. Малыш, потерпи, сейчас эти. Уже будешь знать, что тебя ждет. Ой. И ты уже знаешь, что тебя ждет, какие снасти надо. Нормальный спиннинг с нормальным тестом на маленькие блесна. Даже по меркам спиннингистов, Вов, мой спиннинг вот этот, это и то палка считается, блядь. Понятно, что Да. у тебя должен быть где-то с 25-граммовым тестом. Да, там ультралайт, там лайт или как они там. Я просто из спиннинга часто делаю удочку, когда это надо и необходимо. У Вовы там такой хорез приличный, он на блесну вышел. Так ты куда кидаешь, Вов? Подожди. Кидай туда, куда надо. Сейчас траву, наверное, поймаю, да? Так ты шустрее этой катушкой-то работаешь, что поверху пошла. Я Блядь, красоте. она заживала вон эту хуйню. Во, вот так и веди, вот так вот. Все, темп отличный. Все, не сбавляй его, вот так. Не сбавляй, говорю, сильно. Во. Где этот чижик? Надо вот туда кинуть. Он под ногами у тебя сидит.
там шелковник. Вот, смотри. Сейчас можем. Нет, просто мы его не можем правильно это в поле зрения блесну подвести. Подожди. Я говорю, попробуй кинь вверх по течению. Вон он, не переживай, все нормально. Сейчас все клюнет. Вон прям я стрем, за блесной прям идет. Ну давай, парик это лови. Вася, смотри как фигачит. А парыша сбил, прикинь. О, Вот, пацаны на опыте. О, есть контакт, Вов. На донку зарядить попробовать. Сошел. Сошел, что? Хоть удочку заряжай. Рыба-то есть, но он сидит на дне. Вот он. Атакует. Ай. Чуть не свою зацеп. Готов. Готов. Поймал, да, его. Ну вот, да, такой приличный. Не полкило, конечно. Так, решил попробовать доночку зарядить здесь, за елками. Просто вот сколхозил, из чего было. Мне кажется, вот есть хариус. Бульк. Пробуем. О, есть контакт, Вов. О. Ты прикинь, у меня хариус в бобровую нору упал. где ты есть? Так, одного тут в ямке взяли хорошего. Вроде тут их два было. Попробуем второго поймать. О, сразу. Сразу поклевка на червя. Тоже хороший харь. Груз атакует. Сорвался. Нифига себе, ли он яростно как клюет. Вот он. Вот он. Сошел. Пробуем опять. Укололся, наверное, не будет брать. Вот это клюет. Мелочь, что ли, какая-то.
А, не, хороший. Блин. Оба-на. Достал его. Все. Готов. Готов чижик. Все, врешь, не уйдешь. Ну, не прям здоровый, но на сегодняшний день при плохом клеве неплохой. Так, посмотрим, чего вам наловил. Какого-то чижика. Вот этого? Да. Ну, блин, какой зверь. Ладно, мы будем стремиться к большему. Ну, вот это хорошая блесенка. Да, рабочая, хорошая, прям сразу берет. Берет под берегом, блядь. Так, тут хрюзок. Клюнул у Вовы. И потом больше не клюнул. Сейчас попробую его червяком выманить. Неохотно рыбка все поклевывается, конечно. Опа, готов. Вова, поймал его? Да, смотри какой кабанчик. Сейчас. Ну что делать? Что делать? Малыш. Это ж нормальный, подходящий размер? Да. Какого уже можно брать? Особенно в нашем случае, когда такой бешеный клев. А как же теперь тебя, блядь, вытащить? Закончили мы рыбалку. Крупненький харвис под конец меня тут клюнул, но батарейка сдохла. В общем, решили идти до машины, тем более она еще у нас сломана. Дождь пошел. Ну, в общем, все условия, чтобы свалить с речки. Половили. Итог потом в комфортных условиях покажу. Сейчас Вовка вам даст тоже интервью свое. Ой-ой-ой, забраться. Все, ваши ощущения от рыбалки. Итак, друзья, мы прекрасно половили рыбу, несмотря на то, что погода решила нам в конце сделать приятный сюрприз. Мы вполне себе на самом деле неплохо наловили, при том, что клёва не было практически вообще, можно сказать. Мы приложили максимум усилий. Килограммчика 3, наверное, мы наловили. В сумме, да, где-то так. Я, как московский рыболов, в восторге от такой рыбалки. Несмотря на то, что у меня мокрые штаны. И не так много я поймал. Но это от недостатка подобного рода опыта. Ну что, покажи хоть, что там несколько. Но для меня, Ничего, слушай. для москвича, во-первых, Это первая твоя рыбалка. да, вот такую рыбу я никогда не ловил, поэтому для меня она очень интересна. Замечательно. Это прекрасный трофей для меня, человека, который привык ловить в основном карповых рыб. Думаю, что я еще сюда приеду. Только Все, да, до в новых более встреч. подходящих условиях. Пойдем. Все. Мы с вами прощаемся. До новых встреч. Что там обычно? Ставьте комментарии, лайки. Пока. Там получалось как... Кать, понимаешь, я говорю, получалось так, что я разведывал, где рыба сидит, а Дима подходил и другой снайпер просто ее вылавливал.